19 мая. Вовсю цветет пион древовидный. Название не скажу сорта. Покупала просто как пион древовидный. Значит, вовсю пчелки у нас тут трудятся, работают. Вот эта часть участка у меня малоуходная. Я здесь делаю почти как лесную зону, но пион, конечно, идет акцентом. Значит, пионы очень хорошо растут среди хвойников. В данном случае у меня сосны. И вот такая серия пионов, в том числе травянистых. Это древовидный. По каталогу он должен достигнуть рано или поздно до 2 метров. Сейчас ему здесь лет, наверное, 10 точно. Вот высота 1,20 м.